детских троп распутывал упавший на живот ребенок. Маленький балбес, он пренебрег таблицей умножения, отчаянно в сражение полез, чтобы отведать горечь поражений под станом снежной королевы, богини вечной мерзлоты. И вдалеке от вдохновения и глупой человечной суеты осколками в своей душе царапать слово «Вечность». Давайте без аплодисментов. Спасибо. С колясками наперегонки они по разным сторонам улицы шли и даже были незнакомы. Они познакомились только в моей голове. Но законы физики и математики работают везде. Из музыки в 15 минут вытекает 13-я нота. Моя суббота кричит, извивается, бьется и замерзает. Тает и замерзает опять. В электричке на 4:44 в мире и в тишине. При рассвете солнца испытываю приток эмоций. Мне стало грустно без твоих обильно накрашенных тушью глаз. Вот метастаз, что даже не узнать телефон. Его стерли из памяти. Он промолчал, когда было желание набрать несколько цифр, но шифр не сработал. В субботу, в субботу, в субботу, в субботу я буду рисовать танцы стихами. Взглядом отмечу себе взгляды людей, запах духов, уносящих из понедельника в следующий фильм, и, подражая твоим интонациям, не верить в овации зала. Поставьте мне стакан воды. Рулитик. В небо глаз влюблен отсюда. Поле ног прикрою шляпой и залезу откровением к вашим серым сатанинским пальцам, пяткам и желудку. Я влюблен в вас как больница. Гипнотическим лекарством растворяюсь между клеток. И последней каплей шприца я врываюсь в ваше тело. А ворвавшись, согреваю сухожилия и мышцы, разгоняю кортизолы, повышаю экстрагены, пью из вас я боль тупую, чтоб впоследствии родилось чувство зверской эйфории и желание поцелуя. Я влюблен в вас, как приливы мирового океана, жизнью бешеных бактерий, с ритмом сказочных чудовищ, обнаживших мою тайну, и она, подобно эху, превратиться в корм для тварей, пожирающих живые элементы светлых судеб. Я влюблен в вас, как гестапо. А можно сейчас, это у меня будет лирическое отступление, мне надо это понять, в наручники одевшись или надевшись? Одевшись. Я влюблен в вас, как гестапо. И в наручники одевшись, запускаю электроны под чудесность вашей кожи. 220, но не больше. Чувства могут загореться и замкнуть пространство быта предсказуемостью формы. Вот тогда прольется ревность и погаснет эта песня. А сейчас мне интересна продолжительность и действо замечательной таблетки. Ваших прелестей холодных. Я влюблен в вас, как в тату. Спасибо.